Я проповедую сегодня последний проповедь учения на теме радость жатвы. Все то, что я говорил сегодня на этой неделе, были серьезные вещи. Все, что мы говорили, были серьезные вещи. И кажется нам, что они такие вызывающие, они такие бросающие вызовы нам, требующие жертвы, требующие посвящения, требующие веру. Но я вам скажу, есть такая радость, которая идет с этим посвящением. Есть такая радость, которая идет с этой жертвой. Есть такая радость, которая потом последует за этой верой. Это радость, которая уму непостижима. Это радость жатвы называется. Это радость, которую никто из нас еще не познал. Это радость, которую единичные люди познают эту радость. Радость жатвы. И люди, которые посвящают себя делу Бога, они испытывают эту радость. Радость жатвы. Кто из здесь хочет испытывать радость жатвы? Давайте скажем: Господь, я верю, что Ты доверяешь мне быть в числе тех, которые будут видеть и переживать эту радость жатвы. Есть несколько радостей. Нет, не надо это повторять. Есть радость спасения. Есть радость освобождения. Есть радость избавления от плена, освобождение от болезни, от зависимости, избавление от плена, от людей, от рабства. Но особые категории входит, в особую категорию входит вот эту радость, о которой мы говорим. Радость спасения — это то, что приходит, когда мы покаемся. Но эта радость, это радость, которая стоит в своем классе отдельно сам по себе. Радость спасения переживают все спасенные. Радость избавления переживают все исцеленные, освобожденные. Радость освобождения, вернее. Радость избавления тоже переживают те, которые были в каких-то узах, рабстве, и переживают это. Но радость жатвы, даже не каждому поколению удается это пережить. Тем более не каждый верующий. Тем более это переживает только люди, которые творили победу верою. Только они переживают и познают радость жатвы. И, братья и сестры, моя молитва в том, чтобы мы с вами были в числе этих, которые познают и будут переживать, и будут знать, что такое радость жатвы. Мы будем это знать во имя Иисуса. Аминь. Бог нам это даст знать. Что такое радость жатвы? Это то, что люди переживают сейчас в Корее, когда миллионы в одной церкви. Это радость, когда ты видишь, как целый народ приходит к покаянию. Это радость, которую ты видишь, когда ты видишь, как миллионы могут собраться на одном месте и поклоняться Господу. Это радость, которую ты переживаешь, когда не только стадион Динамо переполнен, но когда республиканский такой стадион, такой 100 переполняются. Это радость, которую ты переживаешь, когда половина города приходит к Богу. Это такой радость, которую ты переживаешь, когда ты видишь, как президент объявляет и молится с народом. Это радость такую, которую ты переживаешь, когда реформация происходит в стране. И я хочу верить. Я хочу довериться Богу, что это наша участь
пережить радость жатвы. Помоги нам, Господь. Радость жатвы. Радость жатвы. Открыли уже Исайя 9 главу. Давайте будем читать с 1 по 7 стихи. Прежнее время умолила землю Завилонову. Прежнее время умолила землю Завулонову и землю Нефалимову, но последующее возвеличит приморский путь, за Иорданскую страну, Галилею языческую. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. На живущих в стране тени смертной свет воссияет. Ты умножишь народ, увеличишь радость его. Он будет веселиться пред тобою, как веселятся во время жатвы, как радуются при разделе добычи. Ибо ярмо, тяготившее его, и жезл, поражавший его, и трость притеснителя его ты сокрушишь, как в день Мадиама. Ибо всякая обувь воина во время брани и одежда, обогренная кровью, будут отданы на сожжение, в пищу огню. Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут ему имя, чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира. Умножению владычества его и мира нет предела на престоле Давида и в царстве его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правдою отныне и до века. Ревность Господа Саваофа соделает это. Спасибо. Заметьте себе, что здесь Бог говорит о каких-то землях. Мы называем их земля Завулонова и земля Нефалимова. Или же можно назвать по-другому. Можно назвать Приморский путь, за Иорданская страна, Галилея языческая. Это речь идет об одной и той же самой земле. Аминь. То есть, что Бог вообще по сути, собственно, говорит нам здесь? Вот эта земля Завулонова и земля Нефалимова — это прообраз те народы, те страны, где долгое время или определенное время, вы должны это написать, потому что не все вы это знаете, царила тьма, где господствовала тьма. Это там, где дьявол, царь или князь тьмы, имел свое господство, имел свое руководство. Вот эта территория была в нынешней Палестине, но эта земля, это прообраз всякой страны, всякого государства, всякой народности, всякий континент, всякой нации, где тьма царит, где тьма покрыла народ или страну, где нету света Евангелия, где нету Иисуса, где не возвещается Царство Небесное. Вы понимаете меня? И что Бог здесь говорит в этом первом стихе? Прежнее время. Обратите внимание, и вы можете подчеркнуть слово «прежнее время». В прежнее время умолила землю Завилонову и землю Нефалимову. Прежнее время, обратите внимание на это слово. И второе слово, которое вы подчеркните там, слово умолила. Всякое место, где тьма царит, где темнота господствует, это место унижается, потому что слово умолила это синоним унижилась, так? Унижено, унижено, унижается.
Это то, что унижает человека. Это то, что унижает народ. Темнота унижает народа. Темнота губит народа. Темнота уничтожает всякую страну. Там, где царство тьмы, там, где царит князь тьмы, это место умоления. Отметьте себе это. Но тут, после этой фразы, в этом же стихе, мы видим продолжение этого стиха. Написано «но». Обратите внимание на слово «но». Последующее. Подчеркните слово «последующее». И следующее слово «возвеличит». Видите, написано «это же земля, которая была умалена раньше». Это же земля, которая была уничтожена раньше из-за причины тьмы. Это земля, которая была, мраке, которая была посрамление. Это земля, которая деградировалась духовно и, может быть, по-другому тоже. Вот такие земли Бог говорит нам, но последующие Бог имеет свои планы. Какая? Подчеркните слово «возвеличить». Вот такие земли рано или поздно они возвеличиваются. Возвеличить. Какая земля? Это та же самая земля. Приморский путь, заиорданская страна, заиорданскую страну, галилейскую языческую, это та же самая. Это то же самое название для той же самой земли Завилонова и земля Нефаалимова. Это то же самое. Это синоним, название. Это просто описывается, где находится. Это на Приморский путь, это за Иорданская страна, Галилейская языческая. То есть то, что мы называем языческую землю. Землю тьмы, землю темноты. Библия говорит, это Божий промысел. Всякая страна, которая сейчас находится в уничтожении, которая сейчас умалена именно по причине тьмы, Бог меняет программу последнее время. И что Бог делает? Бог последующие, поэтому я сказал, подчеркните последующие, Бог эти страны будут возвещать. Вы слушаете меня? Потому что это Божьи программы. Откуда я это знаю? Очень просто. Потому что в Исаии, там же, где мы читали, в этой чуть-чуть выше главе, 8 главу, 22 стих. Давайте посмотрим план Бога для таких стран. Потому что очень часто мы возмущаемся. Где Бог? Есть пробуждение в Аргентине, а мы здесь в темноте. Где Бог? Если здесь в Африке пробуждение арабские страны в темноте. Где Бог вообще, что арабы не могут никакой пройти? Почему Бог такие вещи делает? Почему Бог такие вещи делает, что целая страна, как Китай, не знает Евангелие, или не знает людей, целая страна Куба, но целая страна, как Корея Северная, почему Южная Корея спасает, а целое государство Северное идет в ад, никто не имеет возможности слушать Евангелие. Как это может быть? Где Бог? Почему какой-то народ получает жажду и с жаждой принимает Евангелие, а другая страна унижается? Почему такие вещи бывают? Где Бог? Почему Дух Святой не изливается одновременно и там, и там? Почему Бог не может открыть путь и там, и там? У Бога своя программа. Это Божья мудрость. И слушайте внимательно, это серьезнейшая проповедь. Радость жатвы предназначена по программе Божьим, и все работает по его времени, по его временам и срокам, по его расписаниям. В начале недели мы рассмотрели с вами значение времени, и что Господь все распланировал по времени. Посмотрите, пожалуйста, это 8 главу, 22 стих. Изглянут вверх и посмотрят на землю. Обратите внимание на что? О чем мы говорили до сих пор? О земле.
А земле тьме. А земле уничиженной. И теперь Библия говорит, что что-то произойдет. Пророческое слово Господа. Вот, вы, которые видели эту страну в темноте, вы теперь, и люди, которые все видели, они взглянут вверх, посмотрят эту землю, и вот горе и мрак, так? Густая тьма, так? Это то, что мы видели. И будут повержены во тьму, так? Но посмотрите последняя фраза этого стиха. Но не всегда будет мрак. Уберите фон, пожалуйста, либо делайте мне тише. Но не всегда будет мрак там, где теперь он огустел. Вы не поняли меня? Запомните это место Писания навсегда. Это есть наша миссионерская опора. Это есть причина и Божья мудрость, которая стоит за миссионерство. Почему тогда в этом же стихе написано, что мрак покрыла их, и что Господь свержит их куда? Густая тьма, и будут повержены во тьму. Почему все это время? Это так. Потому что все это время, пока Евангелие не было, допустим, возьмем Советский Союз, все время, когда Евангелие не было проповедовано, люди же умирали и шли во тьму. Потому что за грех идолопоклонства и за другие грехов любого народа есть определенное время, когда это поколение, которое отвергал Бога, это поколение, которое из идолопоклонства, которые делают идолопоклонство, которые отвернул от живого Бога, когда они должны вымереть. Но все равно, даже если это самая большая грешная страна, самый злой, самый большой мрак покрыл эту страну, или самая большая темнота, все равно есть время благодати Божьей для всех народов. И благодать Бога распространит на любую страну, какой бы ни была там густая тьма. И поэтому говорят, что вот это поколение, которое раньше не воспринимали Бога, которые делали идолопоклонство, или которые отвергнули Бога, вот они будут повержены во тьму. Но не всегда. Потому что Бог есть Бог любви. Потому что Бог есть Бог сострадания. Потому что Бог очень спасает всех. Поэтому не всегда будет уже этот мрак там, где теперь он огустел. И понимаете, почему Бог пришел и на Украину, и бывший Советский Союз. Но определенное поколение должно было повержено все-таки. Прежде чем милость его покроет. И это то, что будет на всю страну. Вот откуда мы имеем гарантия, что арабские страны откроются для Евангелия. Потому что не всегда будет, тьма там, где она теперь густеет. Не всегда будет. Вот откуда мы уверены, что Китай однажды откроется для Евангелия. Потому что это Божье Слово, которое, это закон духовного мира. Это правда, это истина, все. Это утверждено на небесах. Бог, это принцип Божьей работы. Вот почему же, по этому же самой причине, теперь слушайте внимательно то, что я скажу следующее. Важнейшее слово для вас. Вот, по этой же причине, потому что Бог знает, что не всегда будет мрак там, где теперь он огустел. Вот, по этой же причине, вы слушайте меня, Бог поднимает миссионеров. И по этой же причине Бог решил нас использовать с вами. Потому что Он знает, что там где-то сейчас тьма густеет, сейчас где-то люди повергаются во тьму и в ад, но Он же знает, что Он хочет спасти их однажды. Придет день, когда Он откроет дверь. Придет день, когда Он принесет избавление туда. Но кому Ему послать? Вот откуда вопрос Исаия. Напишите Исаия 6 глава 8 стих. Вот почему Бог задает вопрос теперь. Кто пойдет за меня? Кого мне послать? Почему Бог спрашивает?
В 8 стих говорит, 6 глава Исаия. «И услышал я голос Господа, говорящего, кого мне послать? И кто пойдет за нас? И я сказал, вот я, пошли меня». Братья и сестры, что вы говорите сегодня? Я думаю, поэтому вы попали на эти уроки. Потому что вы хотите ответить на его призыв. У Бога проблема. Бог хочет принести свет там, где тьма огустила. Бог хочет принести избавление в этот народ, который все время был повержен во тьму. Бог хочет принести его милость. Бог хочет принести его истину. Бог хочет принести его сострадание. Бог хочет открыть свою любовь. Бог хочет показать о том, что нет, ваше поколение и не должны умереть. Почему бы вам умереть, дом Израилев? Нет, можно спастись, но Бог же не пошлет ангелов. Вот почему Бог поднимает людей. Мы вернемся к этому. Но я хочу доказать вам еще раз принцип Бога, что страна, которая унижена тьмой и покрыта мраком, 9 главы Исаия, что это было, когда, 1 стих, прежнее время. Поэтому я сказал, подчеркните эти слова. Что это было прежнее время. И я вам скажу, прежнее время, где Африка? Языческий континент. Черный континент. Прежнее время. Прежнее время, где был Советский Союз? Атеистическая страна. Коммунизм. Прежняя страна. Мрак. Прежнее время. Прежнее время. Но после, из-за прежнего времени, следует какое? Последующее время. Вы должны понимать эти времена Бога. Последующее время. И что отличает прежнее время от последующего времени? То, что прежнее время это время мрака и тьмы, но последующее время это время избавления и милости Бога. И Бог говорит, что вот эта же страна, которая была умалена, прежнее время, вот последующее время, она уже возвеличится. Бог сам уже возвеличит такую страну. Давайте я вам покажу. Матфея, 4 главу. Мы вернемся в Исаия попозже. Но Матфея, 4 глава. Матфея, 4 глава. 12 по 18 стихи. 12 по 18 стихи. Прежнее время земля Завулоновой и Нефалимовой была умолена. И Бог это показал и доказал примеры Иисуса. И этим самым показывает нам, что последующее время возвеличение любого народа и возвеличение любой страны произойдет только при входе Иисуса в эту территорию. И поэтому нет возвеличения и почести любому народу без Христа, нет надежды. И это то, что здесь демонстрировано нам уже в 4 главе Матфея. То есть пророчество, которое в Исаия было, что эта страна, вот эта земля, которая была покрыта мраком, которая была умолена, вот, может подниматься. И это будет, что Бог это сделает. Он возвеличит его. Что будет его слава придет в эту страну. Но эта слава связана с кем? С Иисусом, с личностью Иисуса. И это и есть правда сегодня.
Слушайте меня, это есть горькая правда сегодня. Нет возвеличения народов без Творца, без Создателя этих народов. Оно происходит только посредством прихода света евангельского, когда Иисус входит в этот народ. Давайте посмотрим, как это случилось здесь, в эту землю, о которой Бог пророчествовал. Услышал же Иисус, что Иоанн отдан под стражу, удалился в Галилею. Видите, что это земля та же самая, Галилею. И, оставив Назарет, пришел и поселился в Капернауме, Приморском. Вы видите, схожее название, то же самое название. Предела каких? Завулонове и Нефалимонове. Лимовых. То есть это та же самая земля, которую мы читали. Das будет сказано через пророка Исаию, который говорит, земля Завулонова и земля Нефалимова на пути Приморском, за Иорданом Галилея языческая. Видишь, об этом земле и говорится, это есть одна и та же самая земля, не две земли, это то же самое, это можно сказать, это Галилея языческая. Народ, сидящий во тьме, увидел свет великий. И сидящим в стране и в тени смертной воссиял свет. С того времени Иисус начал проповедовать и говорит, покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. Иисус вошел во тьму, прежнюю тьму. И это обозначало возвеличение последующее. И тут мы входим в эпицентр моей проповеди. Потому что мы должны понять, как это относится к нам. Я говорю, мы должны понять, как это место Писания относится ко мне и к тебе в истории. Потому что очень часто мы не видим себя в истории Библии. Но я хочу вам сказать, что ты можешь себя видеть в истории Библии. Ты можешь свое имя найти в Библии. И это то, что я хочу вам показать сегодня. Я хочу вам показать себе планы Божьи. Так и напишите. Где я состоюсь в плане Бога. Где я в Библии. Это будет самое потрясающее откровение для вас. Окей. Вернемся, пожалуйста, в Исаия 9 главу. Прежнее время умолила землю Завулонову и землю Нефалимову. Вот эта земля, которая прежнее время умолила, это наша с вами страна, Украина, Советский Союз. И что происходило во все это время, пока наша земля умолилась? 8 глава Исаия, 22 стих. Взглянут вверх, посмотрят на землю, и вот горе и мрак. Что было 70 лет коммунизма? Горе и мрак. Я слышал однажды, кто-то говорил, что нет одной семьи, может быть, где кто-то, какой-то родственник, далекий родственник или близкий родственник, не погиб бы либо на войне, Второй мировой, Великой Отечественной войны, либо через репрессии коммунистическую. Что почти каждому прикоснулись. Или посадили, или что-то. Мрак, и что написано? И тьма. Тьма и мрак. И голод. Тьма,
rock golden. Это критерий страны Завиловой. Языческую, там где тьма. Это нормально, это то, что там требуется. Это густая тьма. И будут повержены во тьму. Что случилось со всеми людьми, которые жили без Бога, отвергнули Господа, повергались во тьму. Но, слава Богу за Его любовь, слава Богу за Его долготерпение, слава Богу за Его милость, слава, потому что наши предки сказали нет. Богу проголосовали за коммунизм, разрушили это самое. Поэтому они, это поколение, как и поколение Израилова пустыни, должна была быть вещь, должна уйти. Вот почему все были повержены во тьму. Но последующее, что Бог делает, но не всегда будет мрак там. Вы видите, что произошло уже с 90-х годов. Потому что это Божий план, это Божья мудрость. Не всегда будет мрак там, где теперь он огустел. И из-за этого Божьего обетования и принципа Бог решил прекратить отвержение во тьму в Советском Союзе. И наступило какое время? Последующее время. Последующее время. Это время чего? Как согласно 9 главе 1 стих. Это время уже Божьего возвеличения. Времена меняются. Давайте скажем друг другу, времена меняются. Теперь послушайте самое интересное, которое вы должны писать. Каждое время, когда заканчивается время повержения во тьму и время последующее, время возвеличения, Бог определяет по своей мудрости и выбирает только определенное маленькое количество людей, чтобы жить в это время перехода. Только избранных людей, истории, Богом. Бог отбирает почему-то избранное количество людей, которые могут жить в это время, которые должны творить эту историю. Мало кому дано. Твое место в Библии, в истории. Твое место в Божьем плане. И что Бог решил тебя родить. Не в прежнее время. Потому что вы должны понимать Божье время. Если вы это не поймете, вы не поймете потом, что будет. Что Бог хочет делать с вами. Вы просто не поймете ничего, вы будете просто существовать. Вы должны понимать время. И Бог избирает только определенное количество людей, чтобы именно определенный момент времени жили. И это выбор почему-то Бог остановил на нас. Это невероятно. Мы не можем это объяснить. И так еще и сделал, чтобы наши глаза были открыты к Евангелию, к его существованию. Он вообще что-то нам доверяет. Видите, он доверил нам жить переходное время последующее, которое есть время чего? Возвеличения. Это есть время возвеличения. Это значит, это возвеличение, это есть будущность. Бог ложит в руки тех, кому довелось жить именно в это определенное время. Понимаете? То есть Бог именно доверял нам последующее время возвеличения именно в наши руки. Мы были рождены для возвеличения этого народа. Напишите это.
Это мое место в истории. Это твое место в истории. Ты мог бы родиться 100 лет назад. Ты мог бы умереть в детстве. Но этого не случилось. Ты мог бы гулять в миру и не слышать Евангелие. Этого не случилось. Ты человек последующего времени. Ты человек, чьи руки и чья судьба определяет и решает возвеличение народа. Вот почему вы родились в это время. И то, что уже будет с Украиной через 100 лет, через 200 лет, через 10, 15, 30, 50, уже будет построено на этом новом основании. Все. Потому что это уже новое время. Только все то, что уже будет 10 тысяч лет, 10, 20, 30, 100 лет, уже зависит от того, что я сделаю сегодня. Или что я не сделаю. Потому что это уже время другое, возвеличения. Вот это время возвеличения, это уже зависит от... Мы уже ложим основание, камни, фундамент. Это уже период на возвеличение. На все то, что мы сделаем, теперь люди уже будут строить. Это значит, допустим, раньше, во время тьмы и мрака, Евангелие не было проповедовано свободно. Не было возможности. Но потому что уже наступило время возвеличения, Бог открыл дверь и привел нас в царство в это время. Вот, если мы успеем захватить большее количество, значит, этот процент будет удержан или увеличиваться на будущее. А если мы угостимся опять, если мы не сможем ничего делать, последующее, это, то есть мы есть единственное, они уже не смогут делать ничего, они только будут строить на то, что мы уже добились. То есть мы есть единственное, кто в промежутке. Наши предки и так далее, они были те, которые отвержены в этот мир. Последующее поколение, это уже то, что будет. Мы в середине. Мы определяем судьбу народа. И это мы не выбрали это себе. Бог это выбрал нам. Мы не избрали это себе. Я говорю, Бог выбрал это нам. Это наше время. Аминь. Откройте, пожалуйста, второй стих, это 9 глава Исаия. Написано, это наше время. Вот этот народ, ходящий во тьме, мы с вами ходили, мы были рождены еще во времена чего? Тьмы. Мы еще видели, мы еще ходили в этой тьме. Кто старше здесь 10 лет? Конечно, мы все. И Бог говорит, слушай, стоп! Наступили новые временные сроки Божьи. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий. На живущих в стране тени смертной свет воссияет. И на нас воссиял этот свет. Вот почему мы вошли в царство. Кто-то еще живет в этом же народе, но на него не попадает этот свет. Почему тогда я избранный? Божьей цели, Божий выбор, Божье предназначение, Божье намерение. Мы были отобраны Богом творить судьбу нации и положить камни основания. Отобраны Богом. Знаете, чтобы я вам это доказал? Деяния апостолов. Интересно, что доктор Майс Моро тоже упомянул об этом. Именно за Деяния апостолов. Но вы знаете, что мы готовились еще к этой семинару.
Когда мы семинару, даже до того, как он приехал, правда, кто знает, и Бог мне дал эту проповедь еще с августа прошлого года. Что Бог делал. Просто Бог его привез вовремя. Просто наше время, все. Когда Божье время, Бог так крутит все. Бог многократно говорит. Многообразно. Многократно и многообразно. Откройте, пожалуйста, 17 главу Деяния апостолов, 26 и 27 стихи. Семнадцатая глава Деяния апостолов, 26-27. 17 глава Деяния, 26-27. От одной крови он произвел весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределенные времена и пределы их обитания. Видите, что Бог делает? Во всех Божьих делах есть время. Все его события распределены по временам. Это наше время. Он определяет судьбу каждого народа. Он определяет, когда в этом народе должно прекратиться время повреждения во тьму. Повреждение во тьму. Он останавливает, он знает когда. И определяет, когда свет воссияет. Вот почему он говорит, что он определяет времена. Это определенное время. И когда Бог выбирает, кто тогда должен жить в это время, он тебя выбрал. И при этом ты еще думаешь, что ты какой-то случайный. При этом ты еще думаешь, что ты просто вышла, родилась, чтобы рожать какие-то детей. И это тоже, но это ерунда. У тебя судьба. Наси. Или выйти замуж, или что они еще говорят. У тебя судьба, Наси. От одной крови он произвел весь род человеческий. И тут же для обитания по всему лицу земли, и тут же назначил предопределенные времена. С начала времен мы были избранными. Так что не смотри на себя так. Не смотри на себя так. Не смотри на себя так. Не пренебрегай тебя таким образом. Вот почему я здесь живу на Украине. Потому что написано, что он определяет обитание человека по лицу земли. Он определяет обитание. Где человек будет жить. Он определяет обитание по лицу земли. Представляешь? Топе. Он определил. Чтобы ты показался, я что, планировали или что ли? Потому что я должен быть там, где история делается. Потому что я должен быть там, где переход. Прежнее время и последующее время возвеличения. Я должен участвовать в том, чтобы вкладить и положить эти камни. Я должен принять участие в строительстве. Я должен строить будущность нации. Я знаю, почему я рожден, для чего. И ты тоже. Они, которые из вас, вы уже успели обвинять Бога и себя, и судьбу, и маму, и папу, за то, что вы тут родились. В это время. А в другой стране тьма будет. Да? В Китае. Пускай в Китай едут. Еще все уже вымрут опять там. Тебе еще там ходил бы в тьме еще. Северной Корее. Тот же коммунизм. Еще там тьма. Отвергаются еще во тьму. Сколько подлится, никто не знает. Но тут Божье время, Божье время. Назначил предопределенные времена и пределы их обитанию, дабы они, чтобы они искали Бога
Видите? Суд этого времени. Если в это время кто не познает Бога, кто не слышит голос Бога, тратит свое время. Вот суд Бога, вот силы Бога. Дабы. Вот почему мы избраны, что мы используемся в Божье направление. Божьи помыслы, Божьи цели. Мы помогаем людям найти Бога, искать Бога. Это цели, это то, что Бог, это задача, которую Бог поставил перед всем народом. Не ощутят ли его и не найдут ли? Хотя он и недалеко от каждого из нас. Бог определил нас в это время. И поэтому, братья и сестры, я продолжаю мой вопрос. Где наше место в истории? Наше место в истории – это время вхождения Иисуса в землю галилейскую языческую. Это мы живем, мы были избраны Богом ходить во время вхождения Иисуса. Время перемена. Время хождения Иисуса в землю Завилонову и землю Нефалимову. Это есть наш предел, наш удел. И если вы посмотрите, написано, что это время возвеличения. Последующее время. Вы посмотрите то место, которое мы читали Евангелие от Матфея, 4 глава. И после Евангелия, где был штаб-квартира служения Иисуса? Кто знает? Галилей. Галилей. Капернаум это в Галилее. Капернаум это есть земля Зевула. Или вы забыли? Посмотрите еще раз. Матфея 4 глава 12 стиха. По 17. Капернаум это в Галилее. Это земля Приморской. Вы здесь? Штаб-квартира Иисуса была там, где густела тьма. Потому что написано, что слава последнего времени всегда выше, чем прежде. И еще не только это, последний всегда будет первыми. И к чему я это говорю, братья и сестры? Смотрите сюда. Это наше время. Это время, когда Иисус входит в нашу Галилею. Это значит, все это признаки показывают нам, что время нашего пробуждения настало. Вы не поняли меня? Время нашего пробуждения настало. Было время, когда Бог спас мир через Палестину. Это было их время. Было время, когда Бог спас мир через Римскую империю. Это было их время. Было время, когда Бог распространил христианство через Англию. Это было их время. Было время, когда теперь Бог перевел это с Англии в Америку и распространил и спас мир через Америку. Это было их время. Потом с Америки он поехал в Африку. Африка, все эти были темные страны. То есть, этот закон работает по разным странам. Там, где, то есть по временам назначенным Богом. То есть это закон работает. То есть прежнее время уходит и последующее приходит, который приводит славу в эту страну. Экономический подъем. И который приносит одновременно возвеличение евангельское. И они становятся в авангард de la Божьей. Вот почему рост тут. Вот почему благодать здесь. Вот почему люди удивляются, приезжают сюда. Почему здесь во всей Европе, почему так, за такое короткое время? Это наше время. То есть мы не понимали, я знаю, что Дадис Майс Мору что-то такое говорит. Но мы можем не понимать, но Бог не поэтому дает проповедь. Чтобы мы просто понимали. Это наше время. Потому что написано, Бог все предопределил по времени.
Здесь? Это то, что Бог делает. Это последующее время для нас. Это последующее время, время возвращения. И именно это есть время, когда Иисус входит в Галилею. И сейчас мы будем смотреть с вами, какие признаки вхождения, потому что если это уже есть, мы уже видим, что действительно прежнее время тут уже проходит, уже приходит другое время. Что приходит в это время? Какие признаки? Что нам ожидать сейчас? Если это, мы уже живем в это время, эпицентр Божьего события, эпицентр ожидания Иисуса в Галилее, землю нашу. Это наше избранное время, предопределенное Богом. Что нам ожидать? До того, как я начну перечислять то, что нам ожидать, я хочу сказать то, что еще будет после того, как мы будем это ожидать. Дело в том, что после того, как этот закон будет продолжать работать, после нас будут еще другие народы. Вот, но для этих народов Бог спрашивает сегодня, кого мне послать. Вот почему Бог уже дает нам не только принять свет Евангелия, но уже дает нам видение на другие народы. Вот откуда мы знаем 100%, что мы будем использованы, украинцы, в арабских странах. Я тогда это не знал, когда Бог это мне говорил. Но теперь я уже знаю. Потому что это тоже откроется. Их время придет, но кого-то должен послать для урожая. Поэтому мы имеем привилегию пережить два урожая. Сначала урожай внутреннюю свою, о котором я буду говорить попозже, а потом быть использованный Богом, потому что Бог, когда Он откроет другую землю, когда их время придет, кого-то нужно послать туда, чтобы собрать. На Украине же послал сюда людей. Он послал меня, он послал других. В таким же образом Он пошлет и нас какую-то страну, когда их свет придет. В арабском мы знаем конкретно куда. Арабские страны, в Китае. Поэтому мы уже убеждены. Многие из вас, которые сидят здесь, вам придется быть миссионерами в этих странах. Потому что Бог будет через вас нести этот свет к ним, чтобы поднять их, когда их время придет. Но теперь наше время, что нам ожидать? Исайя 9 главу обратно. Это серьезная проповедь. Это то, что я говорю, мое место в Библии, мое место в Божьем плане. Вы уже поняли вообще ваше место сейчас. Вот, где мы живем, как, почему. Окей? 9 глава Деяния апостолов, это Исайя дальше. Что нам теперь ожидать здесь? Если Иисус входит в Галилея языческую, Иисус входит в землю тьмы и густой мрак. Что происходит? Что последует? Что следует за этим? Исайя 9 глава говорит нам об этом. Третьего стиха. То есть свет уже пришел. Мы уже видели свет, так? Это значит, Иисус входит. Что будет? Напишите, пожалуйста, первый признак. Умножение. Я хочу закончить к 11, как обещал, поэтому напишите быстренько. Конечно, такую проповедь нельзя спешить. Но мы должны закончить, потому что ночной молитвы начнется. Но мы должны понять самое главное. Если мы не поймем это, зачастую мы не будем знать, почему мы христианская жизнь, почему мы вообще церковь, почему вообще мы говорим то, что мы говорим, миссионерская страна и так далее. Почему вообще все эти вещи? Это будет как шум для людей. То есть люди не поймут, что мы делаем. Мы сами не поймем, что мы делаем. Люди только будут повторять, как это самое, попугай. 3 стих, 9 глава Исаия. Ты умножишь народ,
Увеличишь радость его. Он будет веселиться перед тобой, как веселятся во времена жатвы. Ага. Знакомое слово. Как радуются при разделе добычи. Первое знамение – пробуждение, когда Иисус входит во тьму. Господь умножает народа. Умножение верующего народа. Напишите. Умножение верующего народа. Вот откуда у нас проблема, что 500-600 человек кается в неделю. Им нам некуда их девать. Потому что время Божьего вхождения. Время вхождения во тьму Иисуса. Это время света евангельского. Первый признак, люди начнут каяться массами. Люди начнут приходить к Богу. Если при коммунизме, кто здесь имел предки верующие, пятидесятники или баптисты, такие евангельские предки. Сколько людей каялись обычно в этих всех церквях за год? Наверное, 2-3 человека. Правильно, да? Кто слышал? Целый год, наверное, иногда не бывает покаяния. Но когда свет, Иисус входит в эту тьму, вы посмотрите, каждую неделю 100 человек, только в нашей церкви. Когда на всю Украину, тогда было 2 церкви. Евангельскую, пятидесятническую, или 3. Видите, что Бог делает, да? Первый признак – это время умножения. Так что напишите себе, мы живем во время умножения, это одно и Божье доверие нам. Что мне делать, если я живу во время умножения? Или мне просто хватит, просто знать об этом? Вы должны это писать как для студентов. Нужно настроить им, дать им правильный менталитет. Не просто нам жить во время и знать, что будут люди каяться. Нет. Какая моя ответственность, когда люди начнут каяться? Если Бог мне доверит жить в это время, что мне делать? Это есть вопросы, которые мы должны начинать задавать себе. Если Иисус входит и притягивает к себе, и Он, его цель, отметьте себе, что Он говорит, написано, ты умножаешь народа. Цель Бога, это чтобы было умножено количество и качество людей верующих, народа своего, Он очень умножает. Это значит, моя способность, моя работа принять участие в этом. Я должен делать все, к чему? Тому, чтобы умножался народ. Напишите это серьезно, потому что вы должны знать свое время, это мое время, что я тогда должен делать. Мое предназначение, мои цели, признаки моего времени. И когда мы молимся на ночные молитвы и так далее, мы должны упоминать эти вещи. Может быть, даже сегодня мы будем благодарить Господа именно по этому месту Писания полностью. То есть Бог хочет умножать народы, и мы должны принимать участие. Кого Он будет использовать для этого? Нас. Потому что это значит, Бог начинает использовать нас, как во время жатвы, собрать добычи. Это значит, я как человек должен прилагать все мои усилия в том, чтобы народ Божий умножался. А как в нашем случае люди каются, слава Богу, как тогда народ может умножаться, если они не остаются в церкви? Никак. Минус. Поэтому наша обязанность не просто, чтобы люди приходили к Богу, но чтобы этот люди умножался. Это значит, чтобы они оставались, и чтобы через них еще больше оставались и приходили. Вы видите, да? То есть мы учим народа, научаем их, чтобы они другие научали, и чтобы они оставались, укрепились и еще умножались больше. Следующий признак пробуждения, и что происходит во время пробуждения, и моя позиция, моя место в этом. Я бы хотел, чтобы вы эти проповеди все, эту школу все, дали всем вашим домашним группам, всем членам вашей, все членам вообще церкви, чтобы они слышали. Это поможет всем. Поможет каждому найти себя. Второй признак.
Время пробуждения, согласно 3 стиху, это время, когда Господь увеличивает радость Его народа. Это время умножения радости, увеличения радости, вернее. Увеличение радости. Братья и сестры, если ты не радуешься сейчас в вере, в Боге, ты не успеешь. Это есть как раз время. Вот почему, когда мы танцуем, когда мы с флагами и так далее, это Бог устраивает. Вот почему прославление меняется. Вот почему уже не может быть такие прославления, которые были при коммунизме. Вот почему уже не может быть такие песенники, как в книге. Вот почему все должно, потому что это время пробуждения. Каждое пробуждение имеет свои песни. И это всегда все направлено к тому, чтобы производить радость. И чтобы народ радовался. Вот почему появляются группы прославления. Вот почему новые песни Бог дает. Вот почему Дух Святой двигается. Потому что Царство Божие – это одна из его признаков. Кроме того, что это праведность и мир, это еще и радость в Духе Святом. Это то, что Бог делает, когда Иисус входит в город. Когда Он вошел в эту языческую Галилею, это радость пришла туда. Когда Филипп вошел в Самарию, радость пришла туда. Это Божье признак пробуждения. Поэтому если Бог приносит радость, и радость это один из признаков моего времени, в котором я живу, моя позиция и мои отношения, какое должно быть? Первое, моя позиция. Я должен наслаждаться этой радостью максимально. Я должен принять эту радость от Бога как подарок. Это есть подарок для меня. Это есть дождь благословения для меня. Это то, что Бог дает своему народу. Он увеличивает мою радость. Поэтому я пользуюсь этой радостью. Потому что многие люди в церкви не пользуются Божьей радостью. Во время прославления они стоят, как будто они деревья. И еле-еле ты составляешь их хлопот. Они думают, что если они уже хлопают или будут двигать направо-налево, они уже тебе большую пользу делают. Вместо чтобы войти и купаться, и пойти в стечение, и двигаться, и выбраться из твоей дороги всякие стулья, и прыгать, и наслаждаться, и накрыться потом, и просто во славу Бога. Аллилуйя! Но некоторые проходят, они теряют, они сгорают свою возможность. Я проповедовал здесь, в церкви, о радости, что как я называю это проповедь. Не сладости хвали, о радости я проповедовал. Непознанную силу радости. Это если вы еще не получили эту проповедь, вам срочно нужно найти, срочно. Неопознанную силу радости. Потому что какое бы благословение Бог тебе не дал здесь на земле, выражение этого благословения только в радости оно может выражаться. Если мы поднимем любого человека здесь, который жил больше 50 лет, и скажем, перечисли нам твои счастливые дни, он не будет начинать перечислять нам, когда у него муж умер, или когда у него ребенок погиб, или когда что-то нет. Если мы скажем, за 50 лет, расскажите нам ваши самые главные события в вашей жизни. Он будет рассказывать нам только радостные вещи. Он вообще за 50 лет или за 70, за всю прожитую жизнь, единственные хорошие памяти, это те времена, когда у нас были радость. Если ты не наслаждался, ты не радовался, у тебя нет жизни. Радость – это суть, это награда жизни. И поэтому, когда во время прославления, хорошо, живите там. Вот, вы просто проходите вашу жизнь пустую, не что вспоминать. Не о чем вспоминать. Но, допустим, если мне будет 30, но когда мне будет 50, вы спросите меня, какие хорошие события у тебя были в жизни? За 70 лет, за 50 лет. Сколько хорошего ты будешь вспоминать? Я скажу, что все хорошее. Только единичные один или два случая, когда это не оружие, которые я еле-еле помню.
Потому что я максимально купаюсь в радости. Вот я спросил у сестры Софии, она мне говорила вчера, я не спросил у нее, она говорит, мне 50 лет. Но только эти 2 года, когда я попала в эту церковь, я стала счастливой. За 50 лет я ничего не помню. Ничего не помню. Это не только она может такое говорить. Все могут такие вещи говорить. Поэтому, когда ты уже вошел в это место, где Бог возвеличивает радость народа, и ты еще удерживаешься, тогда даже на небе, наверное, ты не будешь радоваться. Тогда можно спокойно идти в ад. Там действительно будет грустно. Там на самом деле уже будет грустно, чтобы мы знали, окончательно. Но тут на земле Бог тебя избрал, избрал ноги. Чтобы быть счастлив, те, чьи радость Он возвеличивает. А ты жалуешься. Меня никто не берет. Нашел о чем жаловаться. А Бог в это время хочет увеличивать твою радость. Аминь. Следующая моя позиция, когда Бог увеличивает радость, что я еще должен делать? Следующая моя позиция, потому что многие из вас, вы просто поэтому не видите цели в жизни, вы просто тратите время зря. Следующая моя позиция, я должен принимать участие в умножении и увеличении радости народа Божьего. Что я могу делать, чтобы распространять эту радость? Что я могу делать, чтобы помочь увеличить эту радость для людей? Многие никогда никому не дают радость. Только составляют другие плакать. Но это есть время, когда Иисус приходит. Ты не должен давать людям плащи. Ты должен, наоборот, помочь Иисусу увеличивать их радость. Вы здесь? Боже мой, хорошо, побыстрее пойдем. 3. 4 стих. Ибо ярмо, тяготивший его, и жезл, поражавший его, и трос притеснителя его, ты сокрушишь, как в день Мадиама. Боже мой. 3 вещь, которая происходит, когда Бог приходит в страну и увеличивает радость людей. Господь приносит сверхъестественное освобождение. Приходит Божье помазание на исцеление, на освобождение и на сокрушение царства тьмы. Бог дает помазание и благодать на освобождение людей, на исцеление. Поэтому, когда это есть время пробуждения, когда ты можешь принять Божье исцеление, Божье освобождение, твое, это самое, исцеление и так далее. Это первое, то, что твоя позиция там. Вторая твоя позиция там. Помочь людям принять это все. Распространить это. Некоторые из вас думают, какая моя цель, какое мое предназначение. Распространи освобождение, распространи исцеление. Молись за исцеление, молись за освобождение. Сокрушай тьмы, царство тьмы. Уничтожай и сокрушай начальств и властей. Это то, что Бог делает в такое время, время перемены, когда прежнее время уходит и последующее время возвеличения приходит. Через это, через сокрушение царства тьмы, начальства и власти, через это происходит возвеличение этого народа. Потому что царство тьмы уходит, уменьшается, и царство света умножается. Вы понимаете, да? Можно считать Ефесянам 6, 10, 2. Во втором пункте можно считать по поводу радости, можно считать Иеремия 33, 10, 11 стихи. Что касается радости, предыдущий, это второй пункт, Иеремия 33, 10, 11 стихи. Я не буду считать, чтобы мне
Żeby мы успели. А третий пункт это Ефесянам 6, 10-12 стихи. То есть огонь пробуждения, который уничтожает начальство и власти, также этот огонь Духа Святого поражает и сокрушает притеснителя, это дьявола. Четвертый пункт. 5 стих. Исайя 9:5. Ибо всякая обувь война, ибо всякая обувь война во время брани и одежда, обогренная кровью, будут отданы на сожжение и пищу огня. Во время пробуждения, когда Иисус входит в страну, огонь горит в эту страну. Хотя, может быть, кто-то не видит это физически, но это называется огонь пробуждения. И огонь пробуждения уничтожает, оно знает, как сверхъестественно уничтожает разрушительные тенденции в этой стране. Разрушительные тенденции уничтожаются. Там, где была кровь прекращается. Убийство прекращается. Войны прекращаются. Мир приходит. Это огонь пробуждения творит. Это Божий огонь. Это действие Духа Святого. Поэтому написано, что оба воина, то есть те, которые воевали, во время брани и одежда, обогренная кровью, будут отданы на сожжение и пищу огня. Поэтому не случайно, что прежде чем Бог начал это массовое пробуждение здесь, сверхъестественно Бог двигался над Горбачевым, чтобы он возвращал обратно всякий Афганистан, воинов и так далее. Все это непосредственные тенденции и принципы Божьего вхождения в страну. Хотя в России продолжается, но тут уже нет. Потому что здесь Божье время пробуждения. И в это время одежда и обувь воина должны были прекращены и сожжены. Все. Огонь пробуждения теперь только горит. Это другое время для нас. Это время мира, короче. Да, это то, что Бог нам дает. Мир. Благодаря пробуждению Духа Святого. Духу Святого. Шестой и 7 стихи. Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на рамене его, и нарекут имя ему чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира, умножению владычества его и мира нет предела, на престоле Давида и в царстве его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правдой, отныне и до века. Ревность Господа Саваофа соделает это. Время пробуждения, это время вхождения Иисуса, это время господства Иисуса в стране. Так что то, что мы видим, это всего лишь начальные элементы. Эти вещи будут увеличиваться. Господство Иисуса. Я не хочу рассматривать это 6 и 7 стих подробно, потому что у нас времени нет. Но это есть время, когда Иисус начинает царить в народе, в жизни людей. Когда мы видим, что правда Иисуса приходит, везде церкви, везде Евангелие проповедуется, везде люди провозглашают имя Иисуса. То есть это время Его царствования. Везде люди говорят об Иисусе, везде люди проповедуют о Нем. Радио, телевидение, везде Его провозглашение идет, Его царство идет, Его царство увеличивается. То есть это время пробуждения, время Божьей благодати. Почему же я назвал эту проповедь радость
жатвы. Потому что, во-первых, Бог дал нам испытывать радость эту, чтобы жить во время жатвы. Во время жатвы нашей страны, во время, когда Иисус входит и тьма отходит. Бог дал нам возможность и привилегию жить. Не просто, чтобы испытывать эту жатву у себя, радость жатвы. Как вам радостно, когда вы видите, когда люди каются? Вам хорошо? Это радость жатвы. Как вам радостно, когда стадионы наполняются, везде служение помазания? Вам хорошо? Это радость жатвы. Но это еще ничего, это начальные стадии, мы видим. Еще вторая причина, почему я говорю, назвал это радость жатвы. Есть жатва, которая ждет нас. И мы будем собиратели этой жатвы в народах других. И это будет величайшая радость жатвы, которая будет больше, чем того, что мы видим у себя дома. И эти дни грядут. Склоните голову и благодарите Господа за возможность жить в такое время. И за возможность, которую Он тебе отдал, жить в такое время. Ты избран. Ты избран. Ты избран. Ты избран. Бог специально тебя избрал, чтобы жить в это время. Он доверит тебе и все поколения, чтобы мы жили во время последующее, время возвеличения. Не соберите конспект, я еще буду задавать вопросы. Но молитесь пока. Посвятите себя Господу, скажи Ему, я не хочу пропустить свое время. Помоги мне. Я не хочу пропустить прихода Иисуса. Помоги мне. Я не хочу пропустить время увеличения. Помоги мне. Я не хочу пропустить время жатвы. Помоги мне. Я хочу сыграть свою роль. Помоги мне. О, Иисус. О, Иисус. Я не хочу быть отверженным с прежним поколением. Но я хочу возвеличиваться в последующее время. О, Господь, помоги мне, чтобы я смог свою роль сыграть. Чтобы я мог принять участие в умножении народа своего. Чтобы я мог принять участие в увеличении его радости. Господь, помоги мне, чтобы я мог принимать участие в уничтожение и умаление царства тьмы. Помоги мне, Господь, чтобы я мог принять участие в распространении огня пробуждения. Помоги мне, Господь, чтобы я мог принять участие и быть использован в том, чтобы увеличивать и распространить Твой мир внутри Твоего народа. Надеюсь на Тебя, верю в Тебя, Господь, во имя Иисуса Христа. Господь, я благодарю Тебя за сегодня, за это слово. Ты показал нам четко, где мы в Твоем плане, где мы находимся в истории. Есть два времена. Время прежнее, когда время тьмы и мрака. Время отвержения и повержения всех во мраке, которое миловало нас. И другое время последующее, время возвеличения, которое Ты решил поместить нас. О, Иисус, мы принимаем свою ответственность в это время. И мы принимаем, Господь, благодать, оправдать Твое доверие и сыграть свою роль в том, чтобы наслаждаться этой радостью жатвы.
Мы будем участниками этой радости здесь, на Украине и в других народах. Мы верим в это. Мы принимаем это. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте Богу славу. Воскликните Господу гласом радости. Я советую всем вам взять эти кассеты еще раз. И я сейчас напишите, пожалуйста, все вопросы. У меня первый вопрос, немного вопросов, 7 вопросов всего лишь. Первый вопрос, быстренько напишите. Опишитесь, или опишите, как мы говорим. Опишите. Опишите важность цели, предназначения и Божье намерение. Опишите важности, Божье предопределение, цели и намерения. Там же в этом первом вопросе опишите важности, цели, предназначения и намерения Бога. Точка. Там же вопрос, тоже продолжение этого вопроса. Или запятая, лучше. Запятая, давайте. Продолжение этого вопроса. Как вам различать или познать свои цели? Как вам познать, различать свои цели? Мы писали все? Второй вопрос. Какие существуют времена и сроки в Божьем плане? Или в Божьей цели для человека? Какие существуют времена и сроки? По продолжению этого вопроса, запятая, в каком времени ты сейчас находишься? В каком времени ты сейчас находишься? Легкие вопросы, правда? Потому что вы хорошо слышали проповеди. Следующие вопросы. Как достигать свои цели? Следующий вопрос. Почему верность и ответственность так важна в служении или в осуществлении цели? Служение, напишите, но в скобках в осуществлении цели. Скобка в осуществлении цели. Почему верность и ответственность так важны в цели или в осуществлении, в служении, вернее, или в осуществлении цели? Следующий вопрос. На примере Ровоама напишите причины, вернее, опишите причины неудачи в служении. Понятный вопрос, нет? Легкие вопросы. Да, конечно. Это уже 5-й вопрос. 6-й вопрос. Своими словами, 6-й вопрос, указывая местописание, или ссылки на местописание, ссылаясь на местописание.